Друзья, вот такие шикарные камины у нас появились в наличии. Сейчас давайте я его включу вам и покажу. Этот камин 2 в 1. То есть здесь у нас встроенный обогреватель, а внизу у нас камин. Давайте включим. Сзади у нас находится кнопка. Я его подключил в сеть. Вот таким вот образом он начинает работать. Очень крутая штука. Здесь у нас имитация камина. Сверху у нас обогреватель, который очень хорошо дует тепло. Сверху у нас панель управления, можно ставить определенный градус, а также с помощью боковых кнопок можно поставить время, через которое этот камин выключится. А также в данном камине у нас вот такой вот пультик, с помощью которого можно управлять время работы камина, а также его градус. Очень крутая штука, советую.